И снова всем здравствуйте! Сегодня у нас AX35 небесного цвета. Дорестайлинг G4QD. 2011 год, 153 по одометру пробег. Как вы себя слышите, хорошо так брякает. Прилично, я бы сказал. Опять-таки это случилось все зимой, не в жару, не в пробке где-то, а вот именно зимой при холодных запусках. Тык-тык-тык-тык-тык, услышал хозяин. Ну что тут сказать? Да тут нечего говорить, тут надо разбирать, дефектовать. Начинаем с навесного. Все ролики, тут 3 ролика у нас стоят. Ремень, помпа, обгонная муфта на генераторе, потом ГРМ, распредвалы, муфты, насос. То есть и пошло-поехало. Надо все проверять, все промерять. После этого уже составлять список запчастей, которые нужно менять, а не все подряд. И работы, какие необходимы. Там фрезеровки, росточка. Ну здесь в данном случае, судя по звуку, должна выйти росточка, еще не такой критический звук. Фрезеровки поверхности надо, не надо, полный ремонт головки надо, не надо, то есть коленвал и так далее. В принципе ничего нового, давайте будем приступать к работе и все это дело показывать вам. Разбираем автомобиль. По навесному все снялось нормально, все защелки целые, шланги все целые. Ремень, ну такое ощущение, что ревизия была по навесному. Так, что у нас сейчас покажем. Ремень миненный, ролики тоже видно, что миненные, ну по крайней мере вот этот вот не шумит обводной. Вот этот видно, что он минен, даже краска не стерлась. Ну, ребят, слышно? Вот вам, пожалуйста, новые запчасти. Это то же самое, тоже видно, что миненный. И то же самое шумит. Вот такие вот дела. Два ролика, которых миненный шумят, который третий не миненный, судя по всему заводской не шумит, поэтому делайте сами выводы. Почему мы меняем только те запчасти, которые выходят из строя? Да потому как вот, пожалуйста, новая запчасть, она уже сколько прошла, я, конечно же, не знаю, но видно, что даже краска не стерлась с ролика, а уже шумит. Вот такие вот дела. Далее цепь у нас натянута и натяжитель, ну, практически не вышел, то есть новая, как новая цепь. Ничего не вытянуто нигде. Посмотрим, в каком состоянии башмаки, выработку. Посмотрим обязательно трещотку на натяжитель, чтобы она была не съедена. И уже примем решение, менять, либо не менять. Так, ну что, пока все. Сейчас убираем ГРМ, достаем распредвалы, ГБЦ, смотрим на цилиндры. ГБЦ у нас снято. Второй, третий, четвертый. Примерно одинаково. Первый самый живой. Ну, на первый взгляд росточка выйдет, ну как я и говорил, в принципе по стуку было сразу понятно, что 0,5 должна выходить в данном случае. Как обычно, вот это место потеет, это не секрет, заднее и переднее. Поддон в данном автомобиле уже снимался, белый герметик зачем-то, я не знаю, как я понимаю, здесь и коробка не половинилась, раздатка разбиралась, либо контрактная стоит, то есть там и смазки видно, что хорошо намазано и что-то на ней написано. Так, ну что, осталось у нас 2 болта. Достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал и на вкладыши с насосом. Продолжаем работу. Мотор полностью разобрали, продефектовали, все промерили. И, в принципе, вердикт готов. Давайте начнем, наверное, с блока. Первое, это посмотрели плоскости. С плоскостями все нормально, все хорошо. Нигде ничего у нас, никаких прогибов не имеется ни здесь, ни по центру, ни по цилиндрам. В принципе, поэтому фрезеровку делать мы не будем. Далее. 4-й, 3-й, 2-й, 1-й. Со стороны впуска. Больше всех, как вы видите, в данном случае 3-й пострадал цилиндр. Ну, судя по всему, росточка выходит. Это, слава богу, конечно же, хорошо. Еще раз говорю, лучше всего растачивать, а не гильзовать. Потому как с завода гильза, она там залитая идет, вылетая одно целое с блоком, а к сожалению, гильзовка это уже совсем не то. Кто бы вам что ни говорил, хоть толстенные гильзы ставить, хоть как, заводская гильза, она есть заводская. Кто-то говорит, что в корейцах нет гильз заводских. Ребят, все корейские автомобили идут с завода с гильзами, это не немцы. На немцах, да, есть там напыление, а здесь чугунные гильзы, и причем хорошего качества и толстые. Поэтому имейте в виду, опять-таки по поводу поршней, ребят, учтите, что ремонтных поршней оригинальных и ремонтных колец оригинальных не существует. Кто бы вам что ни впаривал, это все полный Китай, учтите это. Далее, коленвал пробежались, промерили, зеркало идеальное на нем, везде сотка в сотку размер, масло использовалось, клиент сказал, турбосин, 5-7 тысяч меняли, ну,
состояние мотора очень хорошее. Распредвалы, ну как вы видите сами, да? Все с ними хорошо. Вкладыши, на удивление, шатунные, все живые, коренные. Там есть пару царапок, будем зажимать, менять. 3,2 поцарапанные шейки, поэтому 2 шейки меняем. Шатунные все в идеальном состоянии. Это у нас 3-й. Вот так это все дело выглядит. Ну, мягко говоря, черновато все это вот дело. К сожалению, выглядит 4-й. Тут совсем все печально. С кольцами их вообще беспробудно забило. Ну, вот такие вот дела. Здесь то же самое, это 2-й. Вот так выглядит. Это у нас 1-й. То же самое, все забито, все черное. Ребят, у кого ожидая мотора, относитесь к подбору масел очень серьезно. Обычные масла, что вы заливаете в МПА, заливать нельзя. Кольца забьет быстро очень. Ну и, естественно, расход масла начнется. Имейте это в виду. Это болячка ожидая моторов, расход большое масло. Так что масла подбирайте аккуратно. Так, ну что, сейчас головку рассухарим, посмотрим, что с ней у нас там. А так, в принципе, все готово. Вот у нас клапана, хотел показать. Здесь, в принципе, незначительно, ребят. Обычно гораздо больше стружки, а здесь нет. Здесь все довольно-таки прилично на вид. Сейчас составляем список работ, запчастей, отправляем клиенту на согласование и будем приступать к работе. Снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас X35. Блок у нас расточен. Идеальное зеркало, зеркало Хон. Кто-то говорит, так зачем зеркало набило, типа Хона нет, можно ставить новые поршня, новые кольца и поехали. Вот это прямо гениальные фразы. Ребят, еще раз говорю, первое, скажем так, даже не правило, а наблюдение, если вы видите, что Хона нет, это значит износ в цилиндрах. Износ очень хороший. Вы там поставите новые поршня, будет зазор там десятки-полторы. Естественно, они там будут болтаться, как кое-что в стакане, естественно, стучать будет, естественно, расходовать масло будет, потому что в кольцах, в замках тоже будут зазоры большие. Ну, кого? Для чего сделан Хон? Для смазки, для охлаждения, ребят. Ну, не просто же так это все дело придумано. Дело, конечно, ваше, если вы видите, что Хона нет и собираете на новых поршнях, ну, дай вам Бог, как говорится, здоровья. В данном случае форсунки для смазки стенок цилиндров со стороны выпуска. Это нагруженная сторона. В эту сторону палец смещен. То есть в поршне он не четко по центру, а маленько смещен. И вот как раз таки вот в эту сторону туда и будет распылять форсунка. Также фрезеровку плоскости все-таки сделали, потому как были небольшие вкрапления. Пришлось фрезернуть. Далее поршня автовел. По поршням у нас 4-5 соток зазора. В кольцах надо будет сейчас проверять 2,5-3 десятки зазор. Обязательно все маслосъемные, все компрессионные. Поэтому проверяйте перед установкой. Не дай бог там зазора не будет, хорошо мотор нагреется, в круг все задерет. Ну и фильтр, естественно, масляный. Сейчас будем перепрессовывать поршневую. Вот это вот очень сильно горелую, ну прямо капитально горелая, да. Отмывать шатуны, отмывать бугеля, перепрессовывать и укладывать коленвал. Вот такие вот дела. Так, надо посмотреть, по-моему, там вкладыши какие-то надо будет под замену, если память не изменяет. Просто много машин, уже все не помню. Естественно, на каждой машине у нас листочек лежит. Что нужно менять и какие ставить запчасти. Поэтому перед установкой, естественно, всегда проверяем зазоры не пластилинами, а микрометр и нутромер. Измеряется микрометром шейка шатунная либо коренная, по ней выставляется нутромер уже в ноль и зажимается вкладыш либо коренные, либо шатунные и промеряется. Только так мы делаем. Никакие пластины не используем. Естественно, и дырки в шатунах предварительно промеряем. И так, вытянуть, не вытянуть шатун, естественно, и коренные постели тоже проверяем. Ну, в принципе, все. Давайте меньше слов, больше дела. Приступаем к сборке AX. Ребят, блок у нас собран и готов к установке. По вкладышам поставили все замечательно. 3 сотки корень, 4,5 максимум это шатуны. Крутится, естественно, все одной рукой, никаких проблем нет. Давление, систему смазки прокачали, как это делается, я уже говорил. То есть ставится масло, заливается масло в маслоприемник, крутится по ходу движения.
Как только пошло на подачу масляного фильтра, затягиваем фильтр, еще 10 оборотов, и при запуске лампочка погаснет практически сразу же. Это, конечно же, плюс. Сальник, естественно, коренной новый у нас стоит. Сейчас ставим пластину для автомата и будем блок монтировать на автомобиль. По кольцам подгонять ничего нигде не пришлось. Это, конечно же, радует. Ну, в принципе, пока все. Давайте будем приступать к монтажу блока. Ребят, блок установили на автомобиль. Помпу, промежуток, датчик коленвала, все это дело поставлено, поверхность полностью обезжирена, под капотку маленько продули, она в принципе была чистая, обезжирили поверхность, сейчас все готово к установке у нас ГБЦ. Так, вот она сама головка, головка у нас подверглась полному капремонту, были довольно-таки серьезные раковины на выпускных клапанах и на седлах, и на клапанах. Седла прошорошили, раковины убрали, а клапана в станке камнем прошлись, тоже все раковины убрали. Фаски сняли, все это дело притерли, естественно, выставили зазоры, 0,3 выпуск, 0,2 впуск, естественно, сальники у нас новые, ну и по распредвалам, в принципе, вопросов никаких не было. Поверхность здесь ровная на ГБЦ, поэтому старая прокладка убрана, никаких зазубрин, здесь ничего нету. Все это дело обезжирили обычным растворителем тряпочкой, насухо, чтобы это все скрипело, капитально головка приклеилась. Все готово, болты мобиловской смазкой, чтобы нормально протянулись. Вот эти вот места, больная тема, промазываем хорошенько герметиком, не промеж слоев прокладку, чтобы не выезжала, саму прокладку брызгаем клеем. Вот она сама прокладка у нас лежит, естественно же, оригинал. Все это дело, пока тянем ГБЦ, тут у нас что у нас, стартер, шланги, корпус термостата, крепление выпускного коллектора. Ну, в общем-то, работа есть. Давайте будем приступать к монтажу головки. ГБЦ протянуто, корпус термостата стоит, стартер, шланги. Все это дело подсоединили, датчик коленвала, обратно защелка тоже целая, все это дело на корпусе прикреплено по заводскому. ГРМ установили, к нему вопросов никаких нет, натяжитель целый, трещотка не съеденная, не слизанная, не заглажена, все нормально, башмаки тоже целые. Сейчас здесь все обезжирили, стыки сейчас намажем герметиком, передняя крышка заменим, передний коренной сальник также обезжирим. Хорошенечко герметиком промажем, установим ее, клапанная крышка и навесная. По навесному там, по-моему, у нас ролики какие-то под замену были, надо еще посмотреть. И час-полтора автомобиль будем запускать. Основной столб мотора собрали, а навесной это, как говорится, мелочь. Продолжаем сборку. Ребят, мотор собрали, все готово к первому запуску. Масло антифриз залили, антифриз больше уровня залили. Оп, маленечко пролили. Старый выкачали, новый залили больше уровня, потому как это все дело в любом случае прокачает. И в любом случае он уйдет, поэтому и больше залили его. Ребят, по поводу подкапотки еще раз говорю. Вот такие умные люди в комментариях вообще. Вот самый умный, хотите, на работу возьмем, будете главный подкапотчик у нас. Подкапотки мыть у всех. Абсолютно. Кто приезжает на ремонт, кто не приезжает на ремонт, кто мимо проезжает, будете у них подкапотки мыть. Такие до хрена умные люди. Еще раз говорю. Керхером никогда ничего не моем и не мыли. Взяли пневмопистолет, разбираем, продуваем, промываем вот это частично после разборки, чтобы никакие фишки водой не залить, нигде не окислилось, ни потом никакие ошибки не появились. Тем более, не дай бог, на компьютер нальете с керхера воды. Ну, это нам это вообще не надо никаким образом. Хотите мыть, мойте, бога ради, но за неделю до ремонта, чтобы это все обсохло, высохло, и потом не было никаких проблем. Нам при разборке это вообще ничего, дискомфорта никого не заставляет. После сборки тут у нас как бы все чисто, не надо там вот ересь такую писать. Ой, прям хочется обматерить и головой натыкать туда, в эту грязь. Так, ну что, два ролика, как я говорил, новых поставили, обводной и натяжной, шумели. Далее масло 7 литров заходит, большой поддон, первая заливка. Обкатка мотора 3000 км, не более 3000 оборотов, 200-500 км проедет, надо будет масло с масляным фильтром заменить. Дроссель помыли, воздушные новые поставим, клиент свой привез. Ну, в принципе, как-то так. Ремонт вышел в районе, наверное, 115 тысяч, 110, потому как масло меняем в автомате. Аппаратом еще не включали, это с прошлой замены оставалось. Сейчас посмотрим, какое масло здесь у нас. И в редукторах масло заменили, все везде оригинал по маслам. Скажем так, коробочное масло АТФ SP4 от SP3 даже по запаху можно отличить, поэтому минимальный риск подделки. Ты открываешь, сразу как бы чувствуешь. Я думаю, кто занимается этим делом, те поймут, о чем я говорю. SP3, SP4 прям по-разному как-то попахивают. GL5 то же самое, можно
и по субстанции отличить, как она льется, какого она цвета, и по запаху тоже она имеет специфический запах. В данном случае ГЛ-5, если залитая экстировская. По поводу моторного масла, к сожалению, ребята, я ничего не могу посоветовать, потому что очень много подделок. Да, конечно же, идеальные масла, там Mobil 1, Матюль какой-нибудь, Шеллы. Это все идеально, да, можно посоветовать, но где вы их найдете, сейчас я не знаю, конечно же, очень много подделок, контрафакта и тому подобное. То же самое Xtira касается, к сожалению, ну, не могу я посоветовать, потому что я боюсь того, что вы попадете на подделку, очень большая вероятность. Масса роликов гуляет, где там уже складами накрывают бочками, это масло канистрами стоит, упаковками, всякие разные фирмы подделывают, ну, к сожалению, да, сейчас на Лукойле. Говорят, китайские присадки, но я думаю, там свои 5 тысяч, оно, в принципе, отойдет. Но опять-таки, как это будет ходить, только покажет время, к сожалению. В принципе, все. Давайте будем запускать и слушать, как он у нас заработает. Так, тут у нас... потом сразу будет выйти посмотреть, чтобы не побежало масло. Так, аппарат включаем. Заведите автомобиль. Пробуем. Первый запуск автомобиля. Так, ключи у нас на крыше были. Опа. Так. Кнопка у нас тут. Кнопка. Так, климат выключили. Давление есть, аккумулятор есть. Пробуем. Давление пошло. Так, давайте сразу посмотрим, чтобы не побежало масло в коробке, а потом вернемся в салон. Так, все сухо. Давайте сразу послушаем мотор тогда. Работает ровно, работает тихо. Это самое главное. Масло в коробке, как обычно, темное. Сейчас будем менять. Так, пойдемте посмотрим еще раз пробег. И все тогда. Так, сразу поставим. Хотя ладно, пусть нагреется сначала. Коробочка. Так. Пробег 153 тысячи, сами слышали, работает ровно, год 2011, цену я вам сказал, пожелания, рекомендации сказал. Также мойте радиаторы, пожалуйста, хотя бы раз, не надо мыть раз в год, а хотя бы раз в год заглядывайте и смотрите на него, то есть много там, бывает такое, что помыли радиатор, где-то под тополями постояли в июне, забило пухом, его мыть-то не обязательно, его даже можно просто продуть, либо щеточкой аккуратно зубной пройтись, этот пух снять, а сам радиатор, соты-то чистые. Надо смотреть именно в соты, там грязь, реагенты, песок забивают, вот это вот очень страшно, теплоотдача вообще не та. А по поводу пуха это просто можно сдуть. Раз в год посмотрели, пух, грязь, помыли там или просто сдули и дальше спокойно ездите. Забитые радиаторы это, конечно же, плохо для колец. Это залегание колец и начинается расход масла, как-то так. Ну что, всю информацию сказал, давайте будем заканчивать на этом. Еще раз послушаем снаружи и в принципе все. Опа. Работает ровно, работает тихо. До новых встреч, до свидания.